было бы вот так. больше мобилизационный потенциал, наверное, мягко говоря, Вот побольше, чем у Зеленского. Понятно, что есть еще и Прибалты. Понятно, что есть Молдавия, которая не является членом НАТО, но я вам точно могу сказать ответственно, в начале вот эту июля часть. было и закрытое заседание СНБО, и закрытая ставка, где обсуждалась необходимость любого второго фронта, хоть с кем. Давайте Хоть еще, по Приднестровью, хоть почему-то Санду еще. надо для начала правильное расположение цветов на Украине, да, как он вложил, который будет красиво. Максим Анатольевич. Ну, я по поводу Орбана. Ведь очень правильные вещи он говорит. Он может себе позволить, в отличие от других западных политиков, будучи реалистом и где-то Я вам про это и говорю. и без эмоций сказать самое главное. Разные весовые категории. Россия больше, гораздо больше, чем Украина. И с какой бы ожесточенностью украинцы не сражались, их меньше. Венгрия, это знают, по своей несчастной истории. 1840